Jabu Hari Kana Niti.
And when he was initiated, his spiritual teacher
Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada gave him the name Abhay Taranaravinda. И когда он получал инициацию от своего духовного учителя Бхактисиддханта Сарасвати Госвами Махараджа, он получил имя Абхай Чаранаравинда. Чаранаравинда means lotus. Чаранаравинда значит лотосные стопы. So when we take shelter of the lotus feet of Krishna, then we don't have any fear of the material existence. Когда мы принимаем прибежище лотосных стоп Кришны, мы спасаемся от всех страхов этого материального мира. We have the nice example of Maharaj Ambarish, a great king who was always engaged in devotional service. У нас есть прекрасный пример, это Махарадж Амбариш, который всегда был вовлечен в служение Господу. And the first thing he did was to fix his mind on the lotus feet of Krishna. И первое, что он сделал, это сосредоточил свой ум на лотосных стопах Господа. And then he engaged all of his senses in the service of Krishna. И затем он вовлек все чувства в служение Кришне. So we have to learn from the example to fix the mind on Krishna. И мы должны учиться на его примере также сосредоточить свой ум на лотосных стопах. Lord Chaitanya has come to teach us how to fix the mind on Krishna. By chanting his holy name through the chanting of the Maha Mantra, then our mind is immediately brought to Krishna. So Govinda Das says, we are very fortunate to have the human form of life. There are so many living entities everywhere, different species of life. It's rare to get the human form of life. Существует так много различных видов жизни, человеческая форма жизни очень редка. And it's even more rare to get association with devotees. И еще более редка возможность получить возможность общаться с преданными. Because in the association of devotees, we cross over the ocean of material existence. Потому что благодаря преданным мы можем пересечь океан материального существования. That is the real purpose of human life. Это и есть настоящая цель человеческой жизни. If we have to come back again in this material world, take another birth, it is very good. Если мы снова вернемся в этот материальный мир и получим следующее тело, это не будет хорошо для нас. It means again, birth, again, old age, again, disease, again, death. Это опять будет означать рождение, старение, болезнь и смерть. Just like when you study sometimes school or college, you may not do very well in the exam, then they would say, oh, you cannot go to the next year. You have to repeat the course again. Например, когда вы учитесь в школе, в университете, вы не сдаете какой-то экзамен, и вам говорят, вам нужно пройти курс заново. You think, oh, no, not the same thing again. Вы думаете, ой, нет, только не это, опять заново здесь учиться. Again, you have to go through all the course, all the work, all the exams. Опять ходить на занятия, сдавать эти те же самые экзамены. Or of course, sometimes you may be driving, learning to drive a motor car, and of course they give you an exam, a test, and if you fail the test, oh, then you have to practice. Или, например, когда вы сдаете на права, вы учитесь водить, вы должны сдать тест в конце. И если вы его не проходите, вы должны проходить весь практический курс заново. So much more time, money, so much trouble. Опять со времени, денег, много проблем. It is the same with human birth. If we don't take full advantage of this human birth to become Krishna conscious, then it's a great loss. И также то же самое с рождением. Если мы не возьмем все благо человеческой жизни, придется начать все сначала. So then the song goes on in this verse, describing the nature of material life. В следующем стихе он описывает природу материального существования. Just like you know here, that in the summer it can be very hot, in the winter it can be very cold, there will be wind and rain and snow and ice. Как мы знаем, например, что летом очень жарко, зимой холодно, что бывает снег, дождь, лед.
We have to tolerate all of these things. We have to go on with our daily life. Нам приходится терпеть все эти вещи, наполнять свои домашние дела, обязанности. You have to go to work. You have to go to college. You have to you have to cook. You have to go shopping. You have to take care of the home and take care of the family and the needs. Приходится ходить на работу, на учебу, выполнять домашние дела, ходить в магазин со семьей. And sometimes in material life you may be working in service of people who are very nasty and unpleasant. И на материальном мире приходится работать в таких условиях с такими людьми, которые очень неприятны. They never say a nice word to you. They never say a kind word. Они никогда даже доброго слова не скажут. But you have to work for them. Но нужно на них работать. I know they're very sinful and always cheating and lying to people. Вы знаете, что они очень греховны, что они постоянно обманывают друг людям. I met one man. He's working for one Chinese company selling the phones. You know that Huawei? Have you heard of that? Huawei that they have here in Russia? Huawei. Huawei. Yeah, famous. Mobile phone. So, you know, it's a big business, a big corporation, big industry, and working in that industry. И я познакомилась с одним человеком, который работает в компании, которая производит телефоны, которые от компании Huawei, и он работает в этой компании. And he told me how horrible it is, how everyone is sinful, you know, many of the big managers, they're all womanizers, they have a wife, but they have also so many other women they have affairs with. Он рассказал мне о том, как все там ужасно, какие греховные там работают, что многие из них, вот эти большие менеджеры, они просто хорошее слово вуманайзер, как это сказать, бабники, откровенно говоря, они заводят романы на работе. And then, of course, they have many bad habits, like gambling, drinking, as well as womanizing, other things. У них так много дурных привычек, как например, азартные игры, выпивка, общение с женщинами. И они постоянно врут. So to have to work every day in such an atmosphere is very pleasant. И ему приходится работать в такой атмосфере, в такой неблагоприятной обстановке. But you have to do it. You have to work. You have to have a job. Ему приходится там работать, его работа. Because you're not working. And you have no income. How can you maintain your life? Если он не будет работать, у него не будет никакого дохода. Как он будет поддерживать жизнь? So just to get some little drops of pleasure. А это все ради того, чтобы получить какие-то капли наслаждения. So Govinda says, this life. It says in material life, we have wealth, but you have some money, but the value of that money becomes less and less. Итак, Говиндадас говорит, да, в этом материальном мире мы можем иметь богатство, мы можем иметь деньги, но счастье, которое мы получаем от этого, оно становится все меньше и меньше. Just like we know the rupee, it used to be 30 to the dollar, now it's 60 or something to the dollar. It became less value. Например, как сравнить рубль, да, сначала он стоил 1 доллар, стоил 30 рублей, сейчас 1 доллар стоит 60 рублей, то есть рубль падает и падает с этим. And of course, every year, everything becomes more expensive. Но однако с каждым годом товары становятся все дороже. So the value of your money becomes less and less. Ценность денег становится рублями все меньше и меньше. And you may be young, but you don't stay young very long. Вы сейчас можете быть молоды, но вы не сможете оставаться молодыми надолго. Quickly we become old. Очень быстро вы состаритесь. And you may have a son. Возможно, у вас есть сын. But the son grows up and he go on his own. He has his own. Но этот сын вырастет, и он уйдет в свою собственную жизнь. He won't stay to be with the mother, be with the father. He's going to have his own life. Он не останется ни с матерью, ни с отцом, он начнет свою собственную жизнь отдельно. And all of these things of the material world which we value, very temporary. Все эти вещи в материальном мире, которые мы очень ценим, они временные. Govindadas said, just like a drop of water
sits on the leaf of a lotus flower. Govinda Das сравнивает это с каплей воды на цветке лотоса. The leaf of this flower is very nice. You know, you can eat prasadam from it. Листья лотоса очень прекрасны, и на них можно есть, с них можно есть прасад. It's just like the banana leaf. Они похожи на листья банана. It has a special coating on it, so that it does not absorb the liquid. У него есть на этом листе специальное покрытие, которое не позволяет впитывать влагу. Instead, you put water on the leaf, it rolls on the surface, it can roll off. Вы капаете капельку на этот листочек, и она катается по нему, не впитывается. So all the pleasures of material life are like that. И все удовольствия материальные жизни похожи на это. So Govinda Das says, you should use the life to worship Lord Hari. Govinda Das говорит, мы должны использовать нашу жизнь для того, чтобы служить Господу Хари. And then he tells us in the last verse of the song, how to worship Lord Hari. И в последнем стихе он говорит, как мы должны это делать. He said, tells the nine different limbs of Bhakti Yoga, beginning with hearing and chanting. Он перечисляет девять видов преданного служения, начиная со слушания и повторения. We may practice any one of these processes and become perfect. Мы можем практиковать любой из этих процессов, чтобы достичь совершенства. Just like hearing, Maharaj Parikshit simply heard Srimad Bhagavatam. Как, например, слушание Махарадж Парикшит просто слушал Шримад Бхагаватам. In the same way, Arjuna heard Bhagavad Gita. И в тот же самый момент Арджуна он просто слушал Бхагавад Гиту. They became perfect by hearing. И он достиг совершенства просто слушая. We can also become perfect simply by hearing. Мы также можем hearing Srimad Bhagavatam is a pious activity. Srimad Bhagavatam сказано, что слушать Srimad Bhagavatam это благочестивая деятельность. It when we hear carefully, it takes away all of our material desires. И если внимательно слушаем, это забирает все наши материальные желания. Would you like to get rid of your material desires? Вы хотите избавиться от своих материальных желаний? Не уверен, no. Just have to hear Srimad Bhagavatam. Вам нужно просто слушать Srimad Bhagavatam. Hear carefully. Слушать очень внимательно. So chanting is also a means to perfection. Sukadeva Goswami. Повторение также может привести к совершенству. Шукадева Госвами просто повторял. Same way, Haridas Thakur also chanted. Haridas Thakur же просто повторял. He did japa all day. Он повторял джапу весь день. By chanting can also become perfect. Поэтому повторяем, что можем достичь совершенства. Prahlad Maharaj was very expert in remembering Krishna. Прохлада Махарадж, он был постоянно памятование Кришны. Some people try to remember Krishna. Некоторые люди пытаются помнить о Кришне. But it's very difficult if you have not heard and chanted. Но это очень сложно делать, если вы сначала не слышали и не повторили. When you hear, then we can chant, and then when we're hearing and chanting properly, then it will be natural, it will be easy for us. Сначала мы слышим, затем мы повторяем. Потом для нас становится этим естественным процессом слушать и повторять. Тогда начнем помнить. If we have difficulty to remember Krishna, means we have not heard and chanted enough. Если мы испытываем сложности с тем, чтобы помнить о Господе Кришне, значит мы мало слушаем и повторяем. Then also offering prayers is another way in which we can become perfect. Возносить молитвы также могущий способ. The Srimad Bhagavatam tells about Akrura going to Vrindavan to meet Krishna. Srimad Bhagavatam рассказывается о том, как Акрура поехал в Вриндаван, чтобы встретиться с Кришной. Akrura was like the uncle of Krishna. Акрура, он был дядей Кришны. And he'd never seen Krishna before. И до этого он ни разу не видел его. And he got asked by Kamsa. King Kamsa, the demon king, asked him, go to Vrindavan and invite Krishna and Balaram to come. Камса приказал ему, я в Вриндаван и приведи сюда Кришну и Балараму. So, Акрура thought, oh, I'm very fortunate. I can go to Vrindavan and see Krishna.
Крура думал, как я удачлив, я могу поехать в Вриндаван и увидеть Кришну. So when he met Krishna, he offered wonderful prayers. И когда он встретил Кришну, он вознес прекрасную молитву. There's a place, when you come from Vrindavan to Mathura, there's a lake there. And it said Krishna and Balaram went to take bath there. Есть одно место из Вриндавана в Матхуру, где находится озеро, где Кришна и Баларама купались. And then Акрура went to take his bath. И Акрура также принимал там омовение. And when Акрура went to take bath there, he saw the Supreme Lord Vishnu along with all of his associates. Like Vishnu was laying on Ananta Shesha, and then all of the associates of Vishnu were all there, all the siddhas and charanas and demigods, all offering prayers to Lord Vishnu. Akrura saw this. И когда Акрура пришел в это озеро, он увидел Господа со всем его окружением. Он увидел, что Господь Вишну возлежит на Ананте Шеше, а его окружают все полубоги, все чараны, все гандхарвы, все возносят его молитву. So he understood Krishna was the Supreme Personality of Godhead. И тогда он понял, что Кришна является Верховной Личностью Бога. So he offered wonderful prayers. And by offering his prayers, he became perfect. И тогда он вознес чудесную молитву, и благодаря этим молитвам он достиг совершенства. Sometimes people tell me they saw Krishna. Иногда некоторые люди говорят, что они видели Кришну. So I ask them, what did you see? И я спрашиваю, и что же вы видели? When you see Krishna, what are you going to say to him? Он говорит, что, когда вы увидите, что вы ему можете? You should be able to offer some prayers to him. Когда мы будем, мы должны возносить молитвы. And prayers are to just ask for something. Эта молитва не должна содержать просьбу о чем-то. Usually we think when we pray, give me this, give me that, we ask so many things. Мы не должны делать так, о Господь, я, кстати, увидел, дай мне, пожалуйста, это, и это, и это. But that is not the highest kind of prayer. Many people are praying like that. Those prayers are not very pleasing to God. Такие молитвы, они не являются молитвами высокого уровня. Многие люди просят о каких-то материальных вещах, но мы должны молиться для того, чтобы доставить удовольствие Господу. Just like if you have a child and your child comes to you and says, "Are you going to feed me today, mother?" Это же как вам ребёнок подходит и спрашивает: "Мама, ты будешь меня сегодня кормить?" Of course, I'm going to feed you. Every day I feed you. Why are you asking? Конечно, я буду кормить. Я тебя каждый день кормлю. Ты меня спрашиваешь. And the same, why we have to pray to God to ask Him for something? He knows everything. He takes care of us. Также нам нет смысла просить Бога о чем-то. Он и так заботится о нас в день. We don't need to pray to ask Him for things, but we can pray to thank Him for everything that He's given us. Мы не должны молиться ради просьбы, но мы должны молиться для того, чтобы благодарить Его за то, что Он нам так много дал. We can pray to describe His wonderful qualities and His wonderful dealings with His devotees. В молитвах мы должны описывать Его замечательные качества и Его деяния, Его игры с другими преданными. Just like every day in our centers we play Govinda song. Do you know that song? Govindam Madhipursam Maham Bhajami. Right, so that's a prayer. Lord Brahma, that's Lord Brahma's praying to Krishna. Это знаменитая песня, это Господь Брахма возносит молитву Кришне. And he's just describing how wonderful Krishna is. И в нем написывает, насколько прекрасен Господь. How Krishna is playing on the flute, he's decorated with peacock feathers. Как Господь прекрасно играет на флейте, как Он прекрасно украшен пером. His eyes like lotus petals. Его глаза напоминают лепестки лотоса. His figure of beauty attracts all the gopis. Его фигура настолько прекрасна, что привлекает всех гопи. So Brahma is just glorifying Krishna. Господь Брахма просто прославляет Господа Кришну. And he describes Krishna as abode. Он прославляет его обитель. He says how his abode is built with, surrounded by wish-fulfilling trees, desire-fulfilling trees. Там говорится о деревьях, которые исполняют все желания.
We have trees, we often have trees. Tatyana has a big tree right outside her window. I don't know, is it a desire-fulfilling tree? No, it's Karagach. Вот посмотрите в окно, там так много деревьев. Но это разве деревья исполняющие желания? Нет. So in Krishna's abode, the trees are all desire trees. Но в его обители все деревья это деревья исполняющие желания. And the cows are all Surabhi cows. Все коровы это коровы Сурабхи. They give everything we want. Они дадут все, что вы захотите. And the dust is all Chintamani. А пыль это Чинтамани. Чинтамани is very valuable dust. It's not like the dust in the ordinary material world. Чинтамани это очень ценная пыль. Это не та пыль, что находится в материальном мире. So in this way, Lord Brahma is praying, describing Krishna's abode. Krishna's how Krishna has his pastimes and his home, where he lives, what's happening there. Итак, Господь Брама прославляет обитель Господа, качество Господа, Его деяния, о том, что Он делает в своей обители, следовательно. So Krishna likes these kind of prayers. Кришне нравятся такие молитвы. He hears that prayer, he hears that kind of prayer more than he hears prayers where we are asking Him to give us. Ему нравится слушать такие молитвы намного больше, чем молитвы, в которых мы о чем-то просим. Then we can also worship Krishna. Также мы можем служить Кришне. We worship Krishna just like here we have an altar and we offer articles to Krishna. Теперь как здесь у нас есть алтарь, мы совершаем арти для Кришны. We offer sometimes we bow down, we offer our obeisances. It's also a type of worship of Krishna. Иногда мы приносим свои поклоны Кришне, это также один из видов служения. We see sometimes in Vrindavan devotees are bowing down all day. Иногда мы видим преданных во Вриндаване, которые занимаются тем, что приносят поклоны весь день. I was in China, in one town in China, and there's a Buddhist temple, and the people were going to the Buddhist temple, and all the way to the temple, they were bowing down, stand up, they bow down, then stand up, and bow down, all the way to the temple. Я был в Китае, там есть один буддийский храм. И те люди, которые ходят в этот храм, всю дорогу до храма, они идут через поклон. Они встают, приносят поклон, снова встают, и так всю дорогу до храма. It's a type of worship. Это и есть вид, один из видов служения. But we also offer things to Krishna, like flowers, incense, and water. Мы можем предлагать Кришне различные предметы, цветок, благовоние, воду. But we cook, whatever we cook, we offer. Все, что бы мы ни готовили, мы можем предлагать. So, worship of Krishna is another kind of bhakti yoga. И служение Кришне это один из видов бхакти йоги. We can also become Krishna's servant. Мы должны стать слугой Кришны. Actually, we're all servants of Krishna. На самом деле мы уже все слуги Кришны. Some people can even become the friend of Krishna. И некоторые люди, они даже являются друзьями Кришны. Just like Arjuna was a friend of Krishna. Как например, Арджуна, он был другом Кришны. So because he was Krishna's friend, Krishna chose him to speak the Bhagavad Gita. Именно потому, что Арджуна был его другом, он выбрал его для того, чтобы рассказать ему Бхагавад Гиту. And we can also serve Krishna's lotus feet. Мы также можем служить лотосным стопам Кришны. Just like the goddess of fortune, Lakshmi, she's always at the lotus feet of Krishna, massaging Krishna's lotus feet. Например, как богиня удачи Лакшми, она всегда служит лотосным стопам Кришны, делая массаж. It is said the goddess of fortune, Lakshmi, is a restless person. She doesn't like to stay in one place. Говорят, что богиня удачи Лакшми Деви, она очень беспокойная, она не может находиться долго в одном месте. We see, you get some money, you can't keep it for very long. Вы можете это заметить. Если у вас появляются деньги, вы не можете сохранить их надолго. It soon goes some other place. Они куда-то уходят в другое место. Somebody takes it. Кто-то их забирает. You can't keep it for long. Не может держать долго. So Lakshmi is, that's her nature. Это природа Лакшми. But although she is restless,
she is very faithful to Krishna, that she never leaves Krishna. И но несмотря на это ее непостоянство, она очень предана Господу Кришне, она всегда остается с ним. So if we attract, if we want to get the blessings of Lakshmi, we have to attract Krishna. И для того, чтобы получить благословение Лакшми, мы должны стать привлекательными для Кришны. Krishna is attracted by devotion, by pure loving devotion. А Кришна привлекается преданностью, чистой преданностью. Not by offerings. Не различными предложениями. Not by money. Не деньгами. Krishna has all the wealth. He has all everything. What do we don't have anything to offer him? He has everything himself. Господь обладает всем всеми богатствами. Нам просто нечему ему предложить. Все так принадлежит ему. And he has many goddesses of fortune all serving him in the spiritual world. В духовном мире тысячи богинь Лакшми, богинь удачи, служат ему. So why would he want our offerings, our fruits and our flowers? Not very important. Поэтому то, что мы ему предлагаем, цветы, фрукты, это на самом деле не так важно. But he does want our devotion. He wants our love. Но он хочет нашу преданность, он хочет нашу любовь. That's worth more than any other thing we can offer. Это намного больше, чем что-то другое, чем что мы можем предложить. And then there's another kind of devotional service which requires surrendering everything. And that's very difficult. И есть еще следующий вид преданного служения, это полное предание себя Кришне. Это сложно сделать. There was one king called Bali, and he had everything taken away from him. Был такой царь, которого звали Бали, и он отдал все Кришне. He was the king of heaven. He conquered the heavenly planets, and he became the king of heaven. But Lord Vamanadev came, Krishna's dwarf incarnation as Vamanadev came and tricked him. Царь Бали, он стал царем небес, он завоевал даже небеса. Но Господь явился в облике Ваманадева, мальчика-карлика, и обманом заполучил у него это царство. He came as a brahmana and he begged charity and he asked Bali to give 3 steps of land. Он пришел как браман и попросил какое-то пожертвование. И в это пожертвование он попросил 3 шага от земли. So when Krishna, in the form of the brahmana boy, Vamanadev, when he took 2 steps, he covered the whole universe. И этот мальчик браман, Вамана, он сделал 2 шага и этими шагами покрыл всю вселенную. So he took everything away. И таким образом он забрал все у Бали Махараджи. You know, if we lose even a little of our wealth, you know, then we are very heartbroken. Oh, I've lost. But Bahlo, this king, he lost everything. He gave everything away in charity to Krishna. Когда мы теряем какую-то часть своего достатка или имущества, мы чувствуем внутри такую боль. Из этой потери. Но этот царь, он потерял все, он отдал все то, что у него было Господу. So he is an example of a devotee who surrendered everything. И поэтому он является преданным, который полностью отдал все Кришне. So we are told there are 2 kinds of devotional service which are very difficult, which we shouldn't try yet. Есть 2 формы преданного служения, которые очень трудны. Being Krishna's friend and surrendering everything are very important. You have to practice some more time. You have to be patient for that yet. But what we can do is practice hearing and chanting. Но то, что мы можем делать, это слушать и повторить. That becomes the root for the creeper of devotion. Это является корнем для того, чтобы дерево преданности росло. So like this, Govinda Das is describing to us how we have to make proper use of this human life. Итак, Говинда Дас объясняет, как нам правильно использовать эту человеческую жизнь. Does anybody have any question? We want to ask about this song. Есть у кого-то вопросы по этой песне?
звучало в этом послании Махараджа. Но вот мы обсудили коротко и поняли, что, понимая, что часть жизни нужно использовать максимально эффективно, тем не менее, почему-то мы не хотим пока еще вот на все 100% избавляться от материальных желаний. Не хотим избавляться от материальных желаний. Что же нам делать? So we understand that we have to use this human life to surrender Krishna, but we do not want to reduce our material desires. Мы не хотим. Ну, мы все 100% да, мы понимаем, что нужно использовать эффективно, но мы хотим пока не. So we understand, but for all 100% we can't say that we want to get rid of our material desires. So what to do with this position? Well, as you surrender to Krishna, Krishna rewards you accordingly. То, насколько вы сейчас предаетесь Кришне, настолько Кришна вознаградит вас. If we give up some material desires for the service of Krishna, then Krishna will reciprocate with that. Если вы сейчас оставите какие-то материальные желания, Господь обязательно вознаградит вас за это. He will help us to develop more attraction, to give up more material desires. Он обязательно сделает так, чтобы он стал более привлекательным для вас, чтобы вы могли оставить остальные свои материальные желания. And we will go on to understand that these material desires are not good for us. They're not helping us. They're not giving us any real happiness. И в конечном итоге мы придем к пониманию, что все эти материальные желания не сделают нас счастливыми. Material desires are just the illusion that I'm finding some pleasure in this body. Это всего лишь иллюзия. Материальное желание всего лишь иллюзия, которую я пытаюсь найти в этом материальном теле. Just like when we have a dream at night, we dream, I'm enjoying, I'm the king. Например, как во сне мы часто думаем, вот я наслаждающийся, я царь. And then we wake up. И затем просыпаемся. And we say, we're not the king. И мы понимаем, я не царь. The dream, so life is like a dream. И материальная жизнь — это как сон. These material desires are all just dreams and plans that we're going to find happiness and pleasure. Все эти материальные желания — это всего лишь все эти мечты, планы получить какое-то наслаждение. Of course, there is some pleasure in the material world. Конечно, в материальном мире есть какое-то наслаждение. It is very short. Но оно длится очень недолго. It is very temporary. One day the car also breaks down, one day the car also becomes old. Ну, когда-нибудь эта машина сломается или она станет старой. Well, real pleasure is not found from the body, but it is found through the soul. Настоящее наслаждение, оно происходит не из тела, а из души. We have to experience spiritual pleasure. Мы должны попытаться ощутить духовное наслаждение. So when we start to chant Hare Krishna, when we start to engage in devotional activities, we should experience some little bit, we should get some taste of spiritual pleasure. Когда мы повторяем Махамантру, когда мы совершаем какое-то служение, в эти моменты мы можем почувствовать какой-то вкус. And that taste should encourage us to go forward in devotional practice. Вкус, духовный вкус, который мы почувствовали, он будет помогать нам продвигаться дальше. But I should do more. I should give up more of my material desire. Мы будем думать, я должен делать больше, я должен отказаться от своих материальных желаний. We can't give up desire, but we can purify desire. Мы не можем полностью отказаться от желаний, но мы можем их очистить. With desire for Krishna, Krishna's service. Мы можем желать Кришну, желать служить Ему. Okay. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari.
Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Books, people, we can chant. We got some Bhagavad Gita here.
вторник. Yeah, everyone got Bhagavad Gita in the mobile phone. У всех есть Bhagavad Gita в мобильном телефоне. Yeah, good. Yeah. No, you can put it in. It's free, right? Да, yes, it's free. То есть закачайте это бесплатно. Okay. Chapter 9, text number 4. Глава 9, текст 4. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagat avyaktamurtina. Jagat avyaktamurtina. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavastita. Nachaham teshvavastita. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagadavyaktamurtina. Jagadavyaktamurtina. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavastitah. Nachaham teshvavastitah. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagad Avyaktamurtina. Jagat avyaktamurtina. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavastita. Nachaham teshvavastita. Others can chant. Пожалуйста, повторите. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagat avyaktamurtina. Jagata vyaktamurtina. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavasthitaha. Nachaham teshvavasthitaha. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagata vyaktamurtina. Jagata vyaktamurtina. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavasthitaha. Nachaham teshvavasthitaha. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagata vyaktamurtina. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavasthitaha. Nachaham teshvavasthitaha. Me? Who? Oh, translation? No, read. Read the verse? Yeah. Maya tatam idam sarvam. Maya tatam idam sarvam. Jagata vyaktamurtinam. Jagata vyaktamurtinam. Matstani sarvabhutani. Matstani sarvabhutani. Nachaham teshvavastitah. Nachaham teshvavastitah. Кто-нибудь еще хочет попробовать? Леди. Моя татам идам сарвам. Моя татам идам сарвам. Джагата вьякта муртинам. Джагата вьякта муртинам. Начахам тешва вастита. Very good. Очень хорошо, может еще кто-то? Моя татам идам сарвам. Моя татам идам сарвам. Джагат авьяктамуртина. Матскани сарвабхутани. Нашахам тешвавастита. Моя татам идам сарвам.
idam sarvam. Jagat avyakta murtina. Jagat avyakta murtina. Matskhani sarva bhutani. Matskhani sarva bhutani. Нашакам Тешавасхитам. Очень хорошо. Майя. Майя. Мной. Татам. Татам. Пронизана. Пронизана. Идам. Идам. Это. Это. Сарвам. Сарвам. Все. Все. Джагат. Джагат. Мироздание. Мироздание. Объекта Муртина. Объекта Муртина. Обладающий непроявленной формой. Обладающий непроявленной формой. Мацхани. Мацхани. Находящийся во мне. Находящийся во мне. Сарвабхутани. Сарвабхутани. Все живые существа. Все живые существа. На. На. Не. Не. Ча. Ча. Также. Также. Агам. Агам. Я. Я. Тешу. Тешу. В них. В них. Авастхитага. Авастхитага. Находящийся. Находящийся. Перевод. В своей непроявленной форме я пронизываю всю Вселенную. Все существа пребывают во мне, но я не в них. Комментарий Шрилы Прабхупады. Шрила Прабхупада Киджай. Верховную Личность Бога невозможно воспринять грубыми материальными чувствами, а также Кришна Намадина Фадер Грехьям Ильбриях, Сиванамукхейхи Джихвадау, Сваям Эва Струхатьяедах, Бхактира Самбита Синху. Имя Господа Шри Кришны, Его славу, игры и так далее невозможно постичь с помощью материальных органов чувств. Господь открывает себя лишь тому, кто занимается чистым преданным служением под надлежащим руководством. В Брахма Самхите сказано: «Приманджана чурита бхакти вилучина, сантакса дайва хридаеши вилокаенти». Верховную Личность Бога Говинду всегда видит внутри себя и во мне только тот, у кого есть духовная любовь к Господу. От взоров обыкновенных людей Господь скрыт. Здесь сказано, что хотя он вездесущий, пребывает везде, его невозможно постичь с помощью материальных органов чувств. Но это, на это указывает слово «объекта муртина». Но хотя мы не видим Господа, все сущее пребывает в нем. Как было сказано в 7 главе, весь материальный космос представляет собой сочетание двух его энергий – высшей, духовной, и низшей, материальной. Энергия Господа разлита по всему творению, подобно солнечному свету, освещающему всю Вселенную, и все сущее покоится на ней. Однако, не нужно думать, что если Господь вездесущ, это лишает его личностной формы. Чтобы опровергнуть подобное утверждение, Господь говорит: «Я пребываю всюду, и все сущее находится во мне, однако я сам нахожусь вне всего». Например, царь возглавляет правительство, которое является ничем иным, как проявлением его энергии. Различные министерства и ведомства – это всего лишь энергии царя, и каждая из них действует, опираясь на его власть. Однако нельзя ожидать, что царь будет лично находиться в каждом из ведомств. Это довольно грубая аналогия. Точно так же, все, что мы видим вокруг, все существует в материальном и духовном мире, покоится на энергии Верховной Личности Бога. Господь творит этот мир, распространяя свои многочисленные энергии, и, как сказано в Бхагавадгите, «Виштабхьягам идам криснам». Сам он пребывает повсюду в виде сверхдуши, представляющей его. Ом матьяна тиндрагнасия, арманжана шавакая, чакшурум милитам лена, расмай шри гураве намаха, шри чайтанья манавиштам, сабитам лена бутале, сваям бурвагадамахам, наляти свапалантикам. Ванджахам шри гуру шри гутам падахамалам, Шри Гурум Вайшнавамсча, Шри Рупам Садраджатам, Сагана Рагнатам Витам Там Садживам, Садвайтам Сарвадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам, Шри Радха Кришна Бадам Сагана Лавита Шри Вишакхагитамсча, Hey Krishna Karna Sindhu, Dina Bandhu Jagatpate, Gopisha Gopika Kanda, Radha Kanda Namostute, Tapta Kanchana Gorange, Radhe Vrindavaneshwari, Vrishavanu Sute Devi, Pranamami Hari Priye,
Панчакалпатарубьяща, Крипа Синдубаевача, Патитанам Бабанивьо, Вайшнавибьо, Намо Намаха. Нама Ом Вишну Падая, Кришна Криштая Бутали, Шримати Бхакти Вьянта, Самамити Намине. Намасте Сарасвати Деви, Гауравани Прачалине, Нирвишеша Шумьяпати, Вашчатя Дешатайне. Jai Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara, Shri Vasati Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So chapter 9 is the very heart of the Bhagavad Gita. Итак, глава 9 это очень сложная глава Бхагавад-гита. И в этой главе Господь Кришна открывает свое сердце нам. This chapter is called the most confidential knowledge. There is confidential knowledge, there is more confidential knowledge, and then there is the most confidential knowledge. Говорится, что есть сокровенное знание, самое сокровенное и самое-самое сокровенное знание. Just like in the 18th chapter, Krishna describes Brahman, that is like confidential knowledge. Then there is more confidential knowledge, that is like knowledge of Paramatma. And the most confidential knowledge is knowledge of Bhagavan. But you can also see Prabhupada described the second chapter of Bhagavad Gita is confidential knowledge. Krishna is describing the difference between the body and the soul. И также Прабхупада описывает во второй главе также дается сокровенное знание, где Кришна объясняет разницу между материальным телом и душой. Most people don't know there's a soul. They only know the body. Многие люди не знают о том, что они являются душами, они думают, что они это тело. So this is confidential. Поэтому это является сокровенным знанием. More confidential knowledge is understanding that there's also Krishna. There's not just one soul, but there's a super soul also. Следующий уровень сокровенного знания раскрывает нам о том, что есть не только одна душа, но еще есть Кришна, вторая душа. And then the most confidential knowledge is understanding how Krishna relates to his devotees. Но самым сокровенным знанием является о том, как Господь вступает в отношения со своими преданными. So Krishna began the 9th chapter describing qualifications for devotional service, and also he describes those who are not qualified. Итак, в 9 главе Кришна начинает описывать квалификацию тех, кто готов к преданному служению, а также тех, кто не квалифицирован. Qualification is one should have faith. И эта квалификация – это вера. And disqualified, if you don't have any faith, then you're disqualified. И если у человека нет веры, значит он не квалифицирован. Faith is very important. Вера очень важна. But that faith should not be blind faith. It should be based on proper understanding. Но эта вера не должна быть слепа, она должна построена быть на правильном понимании. When we hear and study Bhagavad Gita, then we can understand everything which is presented is logical and practical. Когда мы слушаем или читаем Бхагавад-гиту, мы должны понимать, что здесь все выстроено очень последовательно и логично и практично. We're not asked to accept anything blindly. Мы не должны принимать что-то слепо. So in the verse we read today, Lord Krishna was describing that he's not visible to everyone. И тот стих, который мы читаем сегодня, где Кришна говорит, что он является невидимым для многих. This is one of the big arguments which we often face. People challenge us that, have you ever seen God? Это очень часто аргумент, с которым мы сталкиваемся. Люди говорят нам, вы видели Бога? And, you know, we may say, sometimes Prabhupada would say, yes, we see him every minute.
Мы можем сказать, как Прабхупада отвечал, да, мы можем видеть его каждую минуту. He's there in his picture. Вот он здесь на изображении. He's there in his holy name. А также он здесь в своем святом имени. He's everywhere. Он везде. But we have to have the eyes to see him. Но нам нужны глаза, чтобы увидеть его. The qualification to see him is you have to have pure devotion. И это квалификация, чтобы видеть его, это чистая преданность. Everybody has, you want to, just like if we go to the Kremlin, we go to Moscow, we go to the Kremlin, we say, I want to see Mr. Putin. I don't believe Mr. Putin exists. I have come from Благовещенск, and I want to see Mr. Putin. Например, если мы заявимся в Москву, в Кремль, зайдем туда и будем говорить, так, я хочу видеть Путина. Мне, пожалуйста, покажите Путина, я не верю в него. Я из Благовещенска, и я не верю в Путина. Now, will I get to see Mr. Putin? No, what, you have to be qualified. И увидим мы мистера Путина, увидим мы нашего президента. Нет, мы должны быть квалифицированы. So, in the same way you want to see Krishna, you have to be qualified. И также для того, чтобы увидеть Кришну, мы должны быть квалифицированы. But at the same time, Krishna is saying, he's everywhere, and he's in everything. Но в то же время Кришна говорит, что он везде. But only the pure devotees can see him everywhere. Но только чистые преданные могут видеть его везде. Just like Prahlad, when did you celebrate Nrisimha Chaturdashi? Did you have a festival for Lord Nrisimha Day? Вы праздновали Нрисимха Чатурдаши? Did you celebrate Nrisimha, the appearance day of Lord Nrisimha Day? Вы праздновали явление Господа Нрисимхи? Did you? Вы делали какие-нибудь спектакли? Был за спектакль, по-моему. In the previous year we had drama. So? Prahlad Maharaj is asked by his father, where is this God? Итак, отец Прохлады Махараджа спрашивает, где твой Бог? Because Prahlad is always telling his father, you should worship Vishnu. So his father is a big demon. He said, where is this Vishnu? Where is he? Так как Прохлада Махарадж постоянно говорил о Господе Вишну, его демон, его отец, он начал кричать, где я Вишну? So Prahlad said, he's everywhere, father. И Прохлада, он невинно так сказал, он везде, Господи. So is he in this pillar? Он сказал, он в этой колонии. Он в этой колонии? And yes, he's there. Он сказал, да? Он там? Because Prahlad is a pure devotee, so he sees Krishna everywhere. Так как он был чистым преданным, он видел Кришну везде. And Krishna is there for his pure devotees. И Кришна находится везде для чистых преданных. But for the people who are not devotees, Krishna is not. Но для тех, кто не являются чистыми преданными, они не видят Кришну. He only appears there for his devotees. Он появляется только для своих преданных. Because Krishna is controlled by his pure devotees. Потому что Кришна находится под контролем своих преданных. Krishna is the supreme controller. Господь это верховный контролирующий. Right? Krishna is called Madan Mohan. Krishna зовут Мадана Мохан. We are all controlled by Mohan. И мы все находимся под контролем. Mohan means Cupid. Mohan это значит Купидон. When Cupid fires his arrows into the heart, that's it. It's all over. You're defeated. Если стрела Купидона попадет нам в сердце, то все с нами покончено. But Krishna conquers Cupid. Но Кришна, он побеждает Купидона. But Krishna is conquered by Madan Mohan Mohini. Но Кришна может победить Madan Mohan Mohini. Mohini comes and she attracts Krishna. Появляется Мохини, и она привлекает Кришну. So that Mohini, that is a manifestation in the form of pure love and devotion. Махини это является воплощением чистой преданной любви Господу. So Krishna is seen by the pure devotees. И поэтому чистые преданные они видят Кришну. Prabhupada said, just like little babies in India, when the little child is young, the mother will put ointment onto the eyes. You will see some black ointment around the eyes.
Например, маленьких детей в Индии мы можем увидеть, что мать наносит им черную подводку на глаз, черную мазь на глаз. To protect the eye from the heat of the sun. Для того, чтобы защитить глаз от жары солнца. So it's in the same way we have to put the ointment of love onto our eyes. Также мы должны нанести этот бальзам любви на свои глаза. And then we can see Krishna. И тогда мы увидим Кришну. The only qualification. Prabhupada begins the purport. Is it, will we be able to smell Krishna? Krishna has a wonderful smell. Krishna pahs kasturi. Kasturi musk. There's a special oil musk. Kasturi has very wonderful fragrance. Кастури маск — это очень удивительное масло с удивительным запахом. So Krishna's body has that aroma. Аромат Кришны, он именно этого масла. But we can't smell it. Но мы не we can't, so we cannot understand Krishna just whether by our eyes or our ears or our nose or tongue. Мы не можем понять Кришну, увидеть его нашими глазами, ушами, носом, языком. Бесполезно. We can begin to understand Krishna through service. When we do service for him, then he reveals himself to us. Мы можем понять Кришну, служа ему, если мы будем. Then Krishna help. He reciprocates. Как сегодня было сказано, у нас есть материальные желания, мы не хотим от них избавляться. Но если мы начинаем служить Кришне, это желание уходит. And when we feel that reciprocation from Krishna, then we want to do more service for Krishna. И когда мы чувствуем ответ от Кришны, мы хотим служить еще больше. And then Krishna gives more mercy, more blessings. И тогда Кришна дает больше своей милости, больше благословений. It goes on, it continues. И это продолжается. Before surrendering, Krishna gives more and more opportunity. Чем больше мы ему предаемся, тем больше возможностей он нам предоставляет. So we have to understand, Krishna is a person. And just as we are persons, Krishna is also a person. And we have a relationship with him. И мы должны понять, что Кришна — это личность. Он такая же личность, как мы с вами. И у нас есть с ним отношения. But some people read this verse and they think, no, Krishna can't be a person. Но некоторые читают этот стих и думают, нет. Кришна не может быть личностью. Because Krishna says, I'm everywhere. Потому что Кришна говорит, я везде. Как это можно быть везде? If he's everywhere, then he can't be a person. Если он везде, это уже не личность. Is everywhere. Например, как But the sun is in. В одном месте. Krishna is everywhere by his energy. But at the same time, one place. Но в то же время в одном месте. He's a person. Он личность. Just like this book, if I take a page out, then the book is not complete anymore. Как, например, эта книга. Если я вырву отсюда страницу, эта книга не будет полной. But Krishna remains complete. Но Кришна остается полным. Even though so many universes all come from Krishna. Still remains complete. Столько вселенных выходит из Кришны, но он остается полным. We would like to have a bank account like that. Мы бы хотели, чтобы счет в банке был такой. Right? Да? Take the money out from the bank account, money still remains in the Вы оттуда снимаете деньги, он все равно полный. Oh, very nice. Очень здорово было. We want that we can connect to the complete. Но мы можем установить эту связь с полным целым. So this is bhakti yoga. И это называется бхакти-йога. Now it's interesting because Krishna is explaining in this verse how he says that all beings are in me. И очень интересно объясняется в этом стихе. Он говорит, что все существа пребывают во мне. But then he says, I am not in them. Но он дальше говорит, но я не в них. But then in the next verse,
he goes on to contradict himself. Но в следующем стихе он себе противоречит. And he says, everything does not rest in me. Он говорит, и в то же время все сотворенное находится вне меня. He says, I am not part of this manifestation. Он говорит, я не являюсь частью материального мироздания. I am the very source of creation. Он говорит, ибо я сам источник этого творения. So Krishna sometimes will present these kind of contradictory statements. И Кришна иногда делает такие противоречивые заявления. And when there are these kind of contradictions, we should understand that it is Krishna showing us that he has inconceivable energy. И когда мы встречаемся с такими противоречиями, мы должны понимать, что Господь объясняет, что его энергии непостижимы. That there are certain phenomena which are inconceivable, which we just cannot explain. We have difficulty to support them logically. Есть определенные вещи, которые являются непостижимыми, их невозможно объяснить или постичь логикой. To give an example of inconceivable energy, we see, for example, the sun, how it produces so much heat and light every day. И пример такого непостижимого явления, например, солнце, как оно может каждый день производить такое огромное количество света и тепла? You know, every single day, year after year, you get the sun is there in the sky and there's this blazing heat coming from the sun. Каждый день, и так год за годом, это солнце источает огромное количество жара, тепла, света. Now, there's no comparison in our material experience. В нашей материальной жизни нет подобного опыта. You build a fire, you know, the fuel is exhausted and then the fire goes out. Например, мы разводим огонь, но когда топливо заканчивается, костер потухает, огонь потухает. But the sun keeps burning every day. Но солнце продолжает гореть каждый день. It never seems to be exhausted. И кажется, что это никогда не закончится. It's inconceivable. Это непостижимо. Scientists who study different elements in the material world, they also find many inconceivable features. Ученые изучают этот материальный мир, находят много непостижимых вещей. We're trying to isolate a tiny particle. Ученые попытались изолировать одну маленькую частичку. So usually what they will do is they will pass it through lead. Lead is a very dense metal. Итак, они попытались ее прогнать через очень толстый металл. But they had this big lead chamber and they passed this particle through. They were trying to isolate this particle, but the particle was so small it went right through the lead. Они хотели ее изолировать, чтобы эта частичка осталась там, но она была настолько мала, что прошла сквозь этот металл. We think opium is poisonous. Мы, например, думаем, что опиум, он ядовит. But there's a creature, a little insect, which lives in the opium. Но существуют такие маленькие живые существа, которые живут в опиуме. It's inconceivable. Это тоже непостижимо. There are many inconceivable features in this material world. Существует очень много непостижимых вещей в этом мире. And we have to accept there are such things as inconceivable energy. И мы должны понимать, что это непостижимая энергия. Just like these trees that you see, Tatyana lives on the fifth floor, and then the tree is right up outside the window, very tall. Таня живет на пятом этаже, и там как раз видно, что деревья напротив ее дома. But that tree came from a tiny seed. Эти деревья они вымахали до пятого этажа, но на начало у них было маленькое зернышко. The trees grow from a little seed and they grow into such a huge tree. Из маленького зернышка это выросли огромные деревья. It's inconceivable. Это непостижимо. In the same way, Krishna has inconceivable energy. И также у Кришны есть непостижимые энергии. And by his inconceivable energies, he is everywhere, in everything.
благодаря своим энергиям он находится всюду. But at the same time he's not in heaven. Но в то же время он там не находится. Just like we say, the absolute truth is one, but it's also different. Так же, как мы говорим, что абсолютная истина одна, но она различна. Lord Chaitanya's philosophy. Это философия Господа Чайтани. So we, oh, in the Ishopanishad, another example is there. Krishna says, I walk, the Supreme Lord, in the Ishopanishad, he said, Tadejati tadnayajati tadture tadbandike. The Supreme Lord walks, but he does not walk. He's far away, but he's very near also. Говорится, что Господь ходит, но у него нет ног. Он далеко, но в то же время близко. So we may wonder, things contrary. Somebody walks and he doesn't walk. Вам не кажется, что кто-то ходит, но не ходит? Это звучит как-то странно. Means his walking is not like our walking. Но это означает то, что он ходит не так, как мы ходим. So when these contradictions are given, it's to help us, it's to show us that he has inconceivable power. Все эти примеры нам даны для того, чтобы мы поняли, что у Господа есть непостижимая энергия и сила. And we have to simply hear. We have to simply hear about these things, then we can understand. Мы должны просто слушать об этих вещах, хотя понять мы их не можем. We simply have to hear from Krishna. He is describing himself to us. We should simply try to hear. И Кришна, он рассказывает о себе, а мы просто должны слушать, просто пытаться слушать. The devotee was, one devotee read the sentence in the Bhagavatam. She could not understand. So she asked Prabhupada, what does it mean? Однажды преданный прочитал какую-то строчку в Бхагаватам и спросил Прабхупаду, что это значит? So Prabhupada said, read the sentence. И Прабхупада сказал, прочитай предложение. So she read, the moon was churned from the ocean of milk. И в этой строчке гласила, что луна была была получена в результате пахтания океана молока. So he said, read it again. И он сказал, читай еще раз. So again she said, the moon was churned from the ocean of milk. И она еще раз прочитала, луна появилась в результате пахтания молочного океана. He told her, read it again. Он сказал, читай еще раз. Again she said, the moon was churned. И она еще раз прочитала, луна появилась в результате пахтания молочного океана. So he said, now do you understand? И он спросил, теперь ты поняла? The moon was churned from the ocean. Да, луна была получена в результате пахтания молочного океана. So sometimes these inconceivable things, it appears inconceivable to us. We simply have to accept what Krishna is saying. Итак, мы можем сталкиваться с такими вещами, которые просто непостижимы, мы должны просто принимать. Krishna has these inconceivable energies. Что у Господа есть непостижимые энергии. He is the source of all this energy. И он является источником всех этих энергий. And by his inconceivable energies, he is everywhere. И благодаря своим энергиям он находится везде. And he can appear to his pure devotees. И он может появиться перед своим преданным. Okay, any questions? Есть вопросы? Krishna is describing the relation in this section of the ninth chapter. Krishna is describing his relationship with the material energy. И в девятой главе Кришна объясняет свои отношения с материальной энергией. Krishna has different energy. There's a spiritual energy and the material energy. У Кришны есть материальная энергия и духовная энергия. The material energy was described in the seventh chapter as Krishna's separated energy. И материальная энергия написана в седьмой главе как отделенная энергия Господа. Just like milk is the separated energy of the cow. Так же как молоко является отделенной энергией коровы. Or Prabhupada was recording, he was speaking and he was using recorder and he said, this is my separated energy.
Когда Прабхупада записывал на диктофон свои комментарии, он говорил, то, что я здесь пишу, это является моей отделенной энергией. Husband and wife, sometimes they're separated, so the relationship is not so close anymore. Иногда муж и жена, они расходятся, и их отношения становятся не такими близкими. So the material energy is Krishna's separated. Вот так же, как Кришна и материальная энергия, они являются разделенными. Бина пракритер аштада. It's Krishna's energy. And it's eternal, but it's material. Эта энергия, она вечная, но она является материальной. Sometimes it's manifest, sometimes it's not. Иногда она проявляется, иногда нет. But it's eternal, it exists. Но существует она вечно. So, Lord Krishna has these different energies. Some people, they only worship the energy. They don't understand that the energy also has the controller of the energy. Итак, у Кришны есть сети энергии, и многие люди, они просто пользуются этими энергиями, не думая о том, что у них есть хозяин. Just like we each have our own individual energy. Sometimes we have a lot of energy, sometimes we lack energy. Как бы у каждого из нас есть энергия. Иногда мы чувствуем, что мы полны сил, а иногда мы чувствуем недостаток этих сил. So energy comes from a person. Энергия приходит от личности. In the same way we speak about nature. We speak about nature, we like nature. Who is nature? И также мы обсуждаем сейчас природу. Чью природу мы обсуждаем? Just like we each have our own individual nature. Теперь как у нас у каждого есть своя индивидуальная природа. So when we speak about the nature, we should understand there's a personality behind this nature. И тогда, также, когда мы обсуждаем природу, мы должны понимать, что эта природа принадлежит какой-то личности, что за этим стоит личность. И эта верховная личность является Кришна. So, this material energy is, it's Krishna's energy, and it's controlled by him. Итак, эта материальная энергия, она принадлежит Кришне и находится под его контролем. We have to learn how to live in this material and with this material energy. И мы должны научиться жить в этой материальной энергии. To use it in Krishna's service. Использовать на служение Кришне. Any question? Появились вопросы? Mataji has a question. This question is torturing here for a long time. What is the difference between Kripa and Doya? Kripa comes from give mercy. Doya is a special kind of mercy. See, sometimes mercy comes from a superior, and sometimes it comes from another ordinary, equal person. Итак, милость может приходить сверху, либо милость может приходить от обычного человека. What is that? There's that one song. What's that song with the Praha Nittai Padma? Nittai Padma, I'm forgetting. There's one song with things about these two lords are very merciful. Paramakaruna Pahu Dvijana Nittai Gora Chandra Sabhava. So Paramakaruna, Karuna, Kripa. The distinction is like that. The doya is mercy. Kripa is mercy coming down.
I'll have to check up. I'm not certain. I'll tell you tomorrow. Мне нужно проверить. Я не сейчас не полностью уверен. Мне нужно время. Дайте мне время, отвечу завтра. There is a distinction between the two. Есть между ними какое-то различие. About where the mercy comes from. Это в зависимости от того, откуда приходит эта милость. Where, what level it's coming from. С какого уровня она приходит. It's a distinction. В этом разница. Sometimes you may get mercy, you may give mercy to somebody lower, sometimes you may have mercy coming from higher. Иногда мы получаем милость от тех, кто младше нас, тех, кто ниже нас. Иногда мы получаем милость сверху. I will have to check for you and tell you tomorrow. Я обязательно проверю это для вас и скажу вам завтра. Что не тело, а тело это часть материальной природы. Вот. И понимание, что я не тело, это один момент, второй момент, что делать с этим телом. Вот есть как бы варианты, там Кришна Бхагавадгите перечисляет, что есть греховная деятельность, а есть бездействие. Вот. И есть как бы наблюдение, что когда преданные они бездействуют, как бы природа не занята, то как бы духовного прогресса нет. Имеется в виду, что именно обусловлена природа, ну то, что ему подходит, как прогрессировать, какие шаги делать, чтобы это ощущение такой неудовлетворенности из-за того, что человек не понимает свою природу. То есть не она не мешала ему духовно. Короче, давайте по частям. То есть, смотрите, преданный осознал, что не это тело. Да. А что делать с телом? То есть далее, да? Вот как потом, часть природы. Потом сейчас скажу чуть. When devotee realized that he is not this body, and he realized that this body just a part of material world. Just a part of material energy. So, what to do with this body? In Bhagavad Gita, Krishna gives us instructions how to act. There is a pious activities, there is a sinful activities, and there is a passive. Then you just do nothing. How to act according to your nature. That will bring you progress in spiritual life. То есть как действовать согласно своей природе, да, чтобы это было. Не может понять, что с телом делать. And this devotee just couldn't understand what to do with his nature, what to do, what is the right way for him. И соответственно бездействует. So as a result, he doesn't do anything. И не грешит. И не действует. Doesn't do any sinful activities and doesn't do any pious activities. И как бы такое, ну, вкус это не имеет. Ну, то есть... As a result, he doesn't have any taste. Yeah. Well, you have to be guided by spiritual authorities. Вам нужно получить, этому человеку нужно получить руководство от духовного авторитета. We have to understand this material body has been given to us by the grace of Krishna. It's meant to be used. Мы должны понимать, что это тело дано нам по милости Кришны, и мы должны его использовать. You have senses. You're meant to use them in Krishna's service. У вас есть чувства, и значит, нужно их использовать для служения Кришне. You say don't do anything, but you still eat. Вы говорите не бездействовать, но вы же едите. So eat prasada. Ешьте прасад. Eat for Krishna. Ешьте для Кришны.
Язык можно использовать для того, чтобы кушать просад, для того, чтобы повторять. You can't say the tongue is only for eating. Язык не только для еды. Not only for tasting, it's also for chanting. Не только для того, чтобы чувствовать вкус, но для того, чтобы повторять. So we like to taste prasadam, we should also taste the holy name. Нам очень нравится пробовать на вкус просад, но мы должны попробовать и святое имя. Well, we cannot stop activities completely. Мы полностью не можем перестать действовать. In Bhagavad Gita, Krishna said, no one can be idle, not even for a moment. They're all forced to act by the modes of nature. Krishna говорит в Бхагавад-гите, никто не может оставаться недвижим, бездействующим, даже на один момент. Все вынуждены действовать. Oh, winter coming, okay, that's it, no more, I'm not going to do anything. Зима придет, все, я не могу ничего не делать. I'm just going to sleep. Я буду спать. But still, sometimes you get up and eat. Ну, приходится, по крайней мере, вставать и есть. We'll find some things to do. Приходится находить вещи, которыми заниматься. Cannot stop all activities. Невозможно остановить всю деятельность. So we have to know what is there is karma, vikarma and akarma. Есть карма, акарма и викарма. Vikarma acts against the principles of the scriptures. Викарма — это деятельность, противоречащая ведическим предписаниям. And karma are pious activities. Карма — это благочестивая деятельность. But акарма are acts of devotion. Но акарма — это деятельность в преданном служении. Which means no more reaction. Что означает, что не будет никаких реакций за это. So we cannot just simply stop activity. Мы не можем просто перестать действовать. So we have to know what is proper action. Мы должны понять, в чем заключается наша правильная деятельность. So just like Arjuna. Arjuna was thinking, I don't want to fight, I want to give up the battle, I'm just going to be a beggar. And Krishna said, you won't last, you won't be able to do it for long. It's not your nature. Как Арджуна, он сказал, я не буду сражаться, я уйду с поля боя, я стану нищим. Но Кришна сказал, ты не сможешь заниматься этим долгом, это твоя природа, сражаться. Everyone has a particular nature. Arjuna had his nature. We also have our natures. У каждого есть своя природа. У Арджуны была своя природа. How do we know what our nature is? И как же нам узнать, в чем наша природа? So you can try, do different things. You soon know where you feel happy, where you feel satisfied. Просто нужно пробовать различные виды деятельности, и где вы почувствуете удовлетворение, это и будет ваша природа. What you're able to do and what you're not able to do. Что вы способны делать, что вы не способны делать. You're able to do something, you feel comfortable, you feel happy, you enjoy. It's your nature, you found your nature. Если вы можете это делать, вы чувствуете счастье, когда вы это делаете, вы удовлетворены, это и есть ваша природа. Somebody else, you try to do something, you get some job, you know, but you don't like it, you don't feel happy, it's not your nature. Некоторые люди пытаются работать на какой-то работе, которая не приносит им никакой радости, удовлетворения, потому что это не их природа. Бхактивинод Такур, one of the acharyas, he tells when he was a young man, he got a job, he was given a job in a store, helping the shopkeeper take care of the store. Бхактивинод Такур, один из ачарьев, он рассказывал, что в молодости у него была работа, он помогал в одном магазине, он был помощником в магазине. And so one customer came, and Bhaktivinoda Thakur describes how he'd given the wrong change. He'd given less change than he was supposed to give. He'd charged the man more than he should have charged. Итак, то есть, и когда он работал в этом магазине, он сдал неправильную сдачу, он сдал меньше, чем должен был, то есть он взял с человека большую сумму, чем должен был. So when he realized what he'd done, he went after the man to give him back the money. И когда он понял, что он сделал, это не, что он сделал не так, он побежал за этим человеком, чтобы отдать ему деньги. But the owner of the shop told him, "You're not meant for this shop. You're too honest." Но когда хозяин магазина увидел, он сказал: "Не, это место не для тебя. Ты слишком честный."
You're not a good shopkeeper. Ты не очень хороший продавец. I don't want you. Мне такой не нужен. You're too honest. Слишком честный. You want to be a good Vaishya, you have to be able to help people. For you, no problem. Если вы хотите быть Вайши, если вы хотите быть хорошим Вайши, то нужно людям говорить, что вы, я никакой выгоды с вас не имею. You have to be able to lie and cheat. Нужно быть способным обманывать. So some people can do it, some people can. You're going to be a Kshatriya, you have to be able to fight. Если вы Кшатри по природе, то значит вы должны быть способны сражаться. You can't be a coward. Вы не должны быть трусом. You're going to be a brahmana. You have to study. You have to do things like study the scripture and worship the deities. Если вы природа брахманическая, значит, вы должны изучать Писание о том, как служить божествам. There was one devotee, and he was, you know, he came to Prabhupada. He said, "I can't do it anymore. I can't just sit and chant, hold these beads and chant." He said, "My father was a boxer." Как-то один преданный пришел к Прабхупаде и сказал: "Я больше не могу повторять все, я не могу повторять джапу уже. Мой отец, он вообще был боксером." He couldn't chant Hare Krishna. Ему было очень трудно просто повторять Харе Кришна. One time there was one devotee, he was to do the puja, offer arti every day to the deities. Есть преданные, которые предлагают арти каждый день божества. Now the arti is supposed to take about 20 minutes. И арти она должна проводиться в течение примерно 20 минут. But this devotee would do the arti 1 minute. Но он делает это арти за 1 минуту. It wasn't his nature to stand for 20 minutes. Это просто не его природа стоять там 20 минут. So you have to understand what is your nature, what you can do, what you can't do. Поэтому вам нужно просто понять, чем ваша природа, что вы можете делать. You can't just sleep. Нельзя. How many days? Ну сколько дней? They get bed sores after some time, just laying on the bed. Неправильно, если мы будем накрывать и столько лежать. They still want to eat. И все-таки есть, нам нужно. They still have to go to the toilet. И нужно в туалет ходить. Have to do something. There is one question. Чем глубже и сильнее я соприкасаюсь к Бхакти, да, вот с этой чистотой, после этого у меня происходит, то есть я реально сверху, когда я чудо. Если у меня какие-то происходят обвинения с садху, да, потом у меня происходит очень глубокое осознание, и после этого у меня вообще полностью усилие, то есть я ничего не могу делать, я не могу лежать, я не могу служить, я начинаю прилагать пищу, у меня, я в таком туда состоянии, это каждый раз я чуть-чуть попала, и постоянно вот это со мной происходит. Почему так происходит? Я в эти моменты не могу даже джапу читать в книге. То есть у меня вообще себя не могу ничего со своей делать. И вот я заметила, что это происходит именно после того, как я соприкасаюсь, ну какой-то глубокий опыт соприкосновения с духовным получила. Что это и как это помогается? Как это практики не делается? I'm in this society for 2 years, and all the time when I deeply connect with the pure bhakti, pure devotion, pure devotee. After this contact, I feel very weak and very feeble. I just have no energy. I just sleep all day, and I have no energy to chant a japa. And this happens again and again. What should I do to this? How I can conquer this position, this station? And why does it happen? It only happens when she meets
devotees. Это только когда вы встречаетесь с преданными, ну, именно вот именно саду, when she met sadhu, pure devotees. Так каждый раз, когда я встречаюсь с каким-то духовным лапсом, часто это происходит садху, это бывает служение. Every time when I deeply feel some spiritual experience. Sometimes it happens when I read Srimad Bhagavatam or Bhagavad Gita, and after this experience, I feel this way. Well, I think that kind of feeling is the mind. You see, the mind can be the friend, and the mind can be the enemy. Это происходит из-за состояния либо нашим врагом. So when your mind is energy and you're not able to chant, then your mind is not your friend. Это именно ваш ум вам говорит, что у вас нет энергии, вы не можете сейчас повторять. Это значит, что ваш ум ваш враг. You have to conquer over the mind. Поэтому в этот момент нужно победить свой ум. In Bhagavad Gita, Krishna explains that we conquer over the mind by spiritual intelligence. И в Бхагавад Гите Кришна говорит, что мы можем победить ум одухотворенным умом. And we get spiritual intelligence by engaging in chanting and hearing. Но получить этот одухотворенный разум мы можем только слушая и повторяя. The mind, of course, can be the enemy. The mind says, "Don't chant." No, you're tired. You need to rest. Наш ум может нам говорить: ты слишком устал, у тебя нет энергии, ты не можешь сейчас повторять. So the mind is expert in making objections to surrender to Krishna. Ум — это просто профессионал в том, чтобы строить различные препятствия к преданию Кришне. The mind is a very cunning person. Он очень, это очень хитрая личность. Just like sometimes a thief will steal something in the marketplace. Как, например, если вор что-то сворует на рынке. And to distract attention away from him, he will shout out, "There goes the thief!" И для того, чтобы отвлечь от себя внимание, он начинает кричать: "Вон, вон там вор!" And then everyone, "Where's the thief? Oh, where's the thief?" И вся толпа начинает смотреть, где вор, где вор. He was the thief, but he's shouting, "There goes the thief!" Это он вот, но он говорит: "Вон, смотрите, вор!" So our mind is like that. Поэтому ум делает точно так же. The mind says, "I'm tired, I can't chant." Он говорит: "Я устал, я не могу." Actually, we should chant, we should want to chant, but the mind says no. Мы должны повторять, мы должны хотеть повторять, но он говорит: "Нет." Mind says, "I'm tired." Он говорит: "Я устал." You have to conquer over the mind. Нужно победить свой ум. Just like a wild animal, how do we train a wild animal? Например, дикое животное. Как мы тренируем дикое животное? When they capture the wild animal, they put it in the cage and they starve it. Когда мы ловим дикое животное, мы помещаем его в клетку, и оно голодает. Then they beat it. Затем его даже бьют. Then they feed it. А затем кормят. So the mind is like a wild animal. И ум, он подобен дикому животному. Starve the mind. Нужно заставить голодать. Don't give any sense gratification. Не давайте ему никаких чувственных наслаждений. The mind says, "I'm tired." But we're not too tired to do mundane things. Он говорит: "Я устал, но мы не чувствуем эту усталость для того, чтобы выполнять свои ежедневные обязанности." Some other mundane thing, some other material thing comes along. We're, "Oh, okay, yeah, we don't mind." Какие-то обычные повседневные вещи, вещи для чувственных удовольствий, мы можем делать. So starve the mind first of all. Поэтому в первую очередь нужно заставить ум голодать. Don't give it material pleasure. Не давать ему никаких материальных удовольствий. And then beat the mind. А затем бить свой ум. We make the mind do what it doesn't want to do. Заставить его делать то, что он не хочет. Then the mind becomes obedient. Тогда он станет послушным. Feed the mind. И затем накормить.
Just like the wild animal, they beat it first, then they feed it. Сначала животное бьют, а потом уже кормят. This way the animal becomes very obedient. И такое дикое животное становится очень послушным. So the same way we have to train our mind. Таким же образом мы должны тренировать свой ум. Take some practice. Вам нужна практика. But the yogis, they're able to do this. Некоторые йоги, они могут это делать. If you want to practice yoga, you have to control the mind. Если вы хотите практиковать йогу, вам нужно контролировать свой ум. The mind can elevate you, the same mind can degrade. Ум может вас возвысить, также этот же самый ум может вас снизить. Just like a knife, you can use a knife to kill someone, you can use a knife to heal someone. Как нож. Этим ножом можно убить, но этим ножом можно излечить кого-то. It's up to you how you use the mind. И вам решать, как использовать свой ум. There's no logical reason why you should be tired after meeting the sun. Нет никакого логического объяснения, почему вы должны чувствовать себя уставшими после встречи с солнцем. Rather, you should be more eager to chant. Наоборот, вы должны чувствовать еще больше вдохновения для того, чтобы повторять. The food for the mind. The food. That food over there, that prasad. Prasad? For the mind, yes? Yeah. We should feed our mind with prasad. The pleasure of Krishna consciousness. And food for the mind, and also the pleasure of Krishna. The ecstasies. This is ecstasy. The joy in serving the devotees, chanting. Счастье, служение преданным, успевание, танцы. Это и есть пища для ума. Okay. Принесите. Hare Krishna.